11 числа будет матч памяти Юрия Распутина. Очень приятно, что много бывших футболистов Кривбаса, легендарных футболистов Кривбаса согласились и отозвались на нашу просьбу приехать в Кривой Рог, э, сыграть эту игру с молодыми футболистами, которые пытаются возродить былую честь э, Кривбаса. Понимаете, этот человек столько сделал да, для футбольного клуба Крывбас и для вообще для футбольного Кривого Рога, что он, он жил этим футболом, был в нем он был на своем месте, понимаете, он получал от этой работы большое удовольствие. человек, который не отказывал ни нам, тренерам, когда мы ездили на лицензирование, ни в чем, помогал нам и с информацией, и со всем. Мы обращались к нему, он никогда не кривил ни душой, ничего говорил. На когда это надо, я всегда делал. Поэтому не зря приедут люди из других городов, футболисты, вернее, бывшие крюбаса, Крив, чтобы почтить ему память. Для Юрия Распутина было очень важно, чтобы футбольный клуб возродился. Он был очень ярым болельщиком, очень предан этому клубу. И это была его главная мечта, я думаю, что футбольный клуб Крибас все-таки возродился. И этот матч хотелось бы ему посвятить, вспомнить и надеяться, что все-таки все будет хорошо, и футбольный клуб Крибас появится на профессиональном футболе уже в ближайшее время.